И всем привет, дорогие друзья! И мы сегодня играем в хоррор-игру «Метель». Извините за то, что я говорю так тихо. У меня сон час. Все спят. Ну ладно, начнем. Выбрать жертву, но все недоступны, кроме Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ну, как-то так. Когда от выбора зависит так много. Все, реклама прошла. Забыл выключить интернет. Во. Так, заперто. О, отмычка. Нужно Так, выбираться отсюда. ну я-то о том-то и думаю. Что делать? О, ящик. Молоток. Белье какая-то висит. О. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была заперта надежно, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север-запад, запад, восток, юг. Серьезно? Окей. Пароль север, запад, восток, юг. 8, 2, 6, 9. Ну зачем мне молоток? О, ключ. Черт. Ой-ой. Валим. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А я все улики сделал.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. А ключ-то от чего? Так, 9. Ящик. О, можно закрыть? О, можно. Кстати. Только работает? О, только работает. Панель. Вот похожий код. Сейчас я введу код и продолжу. Но мне, конечно, и пришлось повозиться с этим кодом. Лифт и дверь. Но лифта я пока что не видел, так что давайте дверь откроем. Почему бы, кстати, и нет? Блин, надо будет солнцу побольше сделать. Так. О! Рукоятка. Ну, рукоятка видна от этой штуки. Она похожа, в принципе. Гаечный ключ, гаечный ключ. О, болты, кстати. Гаечным ключом? Да. Ничего себе. Так, а чё, где? Оба-на. Черт. Да что ж. Окей, бесшумно нельзя. Я так понял, нужно убирать все улики. Я этим как раз сейчас и займусь. Закрывай. Фух, успел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да ничего тебе показалось. Видимо, Давай, дуй показалось. отсюда. Молодец. Так. Что-то. Опять же включить надо. И открыть. И чё? А. Кусачки. О, цепочка. Пилка. Нет. А если кусачками? О, часть кирки. Серьезно? Видимо, мне нужно киркой проломить эту дверь. Отвертка. Ну, а тут даже подсвечиваются болты, винты. О, лом. А нафига мне лом? Сейчас я найду и продолжим, наверное. Ах, вот вы какие хитрецы, а. За календарем. Вот. Даже календарь поставить обратно можно. Ну-ка. Так. Отвертку можно? Тьфу, кирку. Можно забрать? Можно, и я так думаю, что сейчас нужно будет вдарить. Черт. Что это за шум? Нет, ничего, тебе показалось, ты параноик. Просто ты так не думаешь.
Фу. Вроде сработало. Так, что дальше? О, чуть ты меня тащишь. Да коробку какую-то принес. Серьезно? Ты что, со мной в игры решил играть, а, дядь? Что-то здесь не так. Чего не так? Все так. Фух, Видимо, показалось. я уж думал, он что-то спалил. Так. Что мне тут принес-то? Это что, это рычаг? Серьезно? Для чего рычаг-то? Может, для лифта? Я еще даже лифт не видел. Ну, я, конечно, зайду в тот проход. Погляжу, что там. Это что, тот самый Макс, что ли? Да уж. Ну, как ты писал, все это закончилось. Правда, не так, как ты думал. О, доска, можно взять? А, это дверной засов. Ну, давайте тогда подопрем, раз уж дверной засов дали. А как? А, вот сюда. Сюда. Так, видимо, надо лифт включить. Чего мне рычаг, я так и не понял. Ой. Надеюсь, она задержит его. Если, конечно, лифт не приедет со скоростью света. А, вот, походу, для чего рычаг-то нужен. Вот, панель. Ой, блин, ну, походу, дверной засов и правда нужен был сюда. Давай, давай, быстрее. Да, давай, быстрей, быстрей. Он же пришел, почти. Ну, живо открывай дверь. Ты не дождешься. Давай, лезь. Так. Ну да, я так и понял. Это рычаг от этой штуки. А зачем нам вниз? Мы же как бы сбегаем. Чего? Ага, прощай. Возьми. Нигде. Тебе вообще, может, показалось, что я был у тебя в плену? Может, ты сумасшедший? А, не думал? Будь ты проклят. Да что ты говоришь? Я прям весь дрожу. Все, поехали вниз. Что у нас тут? Я вижу там проход какой-то и улица. Ой. Спасти можно? Я не хочу уходить без заключенного второго. Я, походу, ее вижу, что ли? Ладно. Пилка по металлу, да? А для чего мне тогда пилка по металлу? Отмычка? О. Ладно. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Но эту жертву еще не добавили. Так что ждем обновления. Всем пока.